Здравствуйте, дорогие наши ребятки! Здравствуйте! Здравствуйте! Мы сегодня пришли вам рассказать, о чем вам будет читать дедушка сказки целую неделю. Это даже не сказки, это очень познавательные истории. Это будут истории про моря, океаны, реки и озера, про наши воды, которые существуют на нашей земле. Сколько же их всяких много, да? Какие вы знаете? Море есть, да, самое большое. Еще есть океан, еще больше, да? Еще есть озеро, еще есть речки, да? Есть пруд, есть ручеек. А вот лужа не считается водоемом, да? Да, так вот это очень интересно. Есть моря очень холодные, Северный Ледовитый океан, где всегда-всегда льды. Есть самые-самые теплые моря, где уже Африка, экватор. Там всегда вода плюс 30, как у вас в ванной. А есть моря, которые летом тепло, а зимой они остывают. Вот как интересно. Есть реки тоже вечно теплые всегда, как наша Хевизная речка. Термальная, да, речка, там термальная вода. Есть холодные реки, да. Вот. И даже у нас есть на даче пруд, да, детки мои. Вот видите, как интересно. Да, я слоненок, я из Африки. У нас там такое теплое море. Да, а у тебя, щенок? Я живу у нас вот в лесу, у нас только речка течет. Да, только речка. А она холодная? Ну, она летом теплая, а зимой холодная. Вот. А еще в реке, я знаю, есть много рыбы, там дельфины всякие там. Кто еще есть в морях? Кашалоты, касатки, дельфины, рыбы, там, акулы. Да, акулы есть. Вот, даже морские змеи есть. Вот как много. И в реках тоже много всего-всего есть. Но вот про это вам все будет читать дедушка. Ну, давайте слушать. Давайте. Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня мы посмотрим фильм, который называется «Ветер над волнами». И этот фильм является одной из частей малой морской энциклопедии. Есть такая сказка. Выскочил кит на мель. Окружили его волки. С какого боку рвать прикидывают? Увидел это старый краб. «Стойте!» — говорит. «Надо луну подождать. Чем луна выше, тем китятина вкуснее». Удивились волки, но стали ждать. Поднялась луна над морем. И воды в море прибавилось. Ударил кит хвостом и снялся с мели. Ушел. И краб удрал. А волки в дураках остались. Откуда им, сухопутным, знать, что в море-океане приливы бывают и отливы, и что главная причина их – луна. Прилив и отлив – это поднятие и опускание воды из-за притяжения ее луной и солнцем. Ушла вода, и обнажилось у берега дно. Легли на дно шлюпки и катера. А в лондонском порту, чтобы в отлив корабли не садились на мель, построены огромные камеры с воротами, шлюзы. Этими воротами запирают в камерах вместе с кораблями воду. Самые большие приливы до 14 метров в Атлантике, в заливе Фанди. А вот в Черном море приливы не чувствуются. Это море безливное. Ночью отливу помогает береговой ветер, бриз. Ночью он дует с суши на море и отгоняет от берега воду.
А днем бриз поворачивает и дует с моря на сушу. Бриз меняет направление 2 раза в сутки. А вот ветер муссон 2 раза в год. Летом он дует с океана на материк. А зимой с материка на океан. Еще есть ветер пассат. Этот ветер дует год за годом, столетие за столетием, и все в одном направлении. Тысячи лет гонит пассат дождевые облака и океанские волны с востока на запад. Пассатные ветры надували паруса кораблей, плывших из Европы в Америку. Торговыми ветрами прозвали их моряки. А за сотни лет до европейцев Тихоокеанский пассат спасал индейцев от врагов. Когда в Южную Америку с севера вторгались орды завоевателей, индейцы садились на плоты и отдавали себя на волю пассата. Ветер переносил плоты через океан. На пустынных коралловых островах находили беглецы себе новую родину. Облака – особая статья. Море – особая. Но бывает, что ветер соединяет облако с морем. Смерч – водоворотный ветер. Закручивает воду воронкой и поднимает ее вверх. А облако, свернув в шнур, он опускает вниз. На полпути между небом и водой встречаются облако и море. Бывает, что вместе с водой смерч поднимает в воздух мелких рыб. Когда такой смерч рассыпается над берегом, на улицах городов идет дождь из рыбы. Смерч опасен кораблю. Ураган целым странам. При урагане скорость ветра достигает 200 или даже 300 км в час. Движение ураганов видно на экране радиолокатора. За ним следят ученые и предупреждают людей о приближении урагана. Каждому они дают имя. Нэнси, Бетти. Этими нежными именами называли свирепые ураганы. В 1954 году ураган Диана обрушился на американское побережье. Он снес на своем пути все дома, мосты и плотины. Бывают ли полезные бури? Наверное, нет. Но американцы великий ураган 1780 года считают полезным. Американские штаты в то время вели с Англией войну за независимость. Английская эскадра стояла на якоре около острова. Она была намного сильнее американской. Ураган налетел на корабли и потопил большую их часть. Не только приливы и отливы движут в океане воду. Могучие голубые реки пересекают морские просторы. Это течения.
Течения бывают теплые и холодные. У берегов жаркой Кубы берет начало теплое течение Гольфстрим. Оно пересекает Атлантический океан и подходит к берегам Северной Европы. Здесь, в далеком Заполярье, лежит русский порт Мурманск. На берегу снег, а порт не замерзает. Его обогревает североатлантическое течение, продолжение Гольфстрима. В Тихом океане есть течение, похожее на Гольфстрим – Куросиво. Оно начинает свой бег у берегов Японии. К туманным Алеутским островам доносит Куросиво тепло южных вод. Оно почти доходит до берегов Америки. Японские рыбаки боялись Куросиво. Когда в шторм их суденышки теряли паруса, они становились жертвой течения. Оно уносило их в океан. Течением смерти прозвали рыбаки Куросиво. Гольфстрим и Куросиво – теплые течения. А вот течение у берегов Перу холодное. Воздух над ним прохладен и сух. В безводную пустыню превратило берег перуанское течение. Но однажды к берегам Перу подошло теплое течение с севера. На пересохшую землю хлынули дожди. Берег зазеленел. Рыбы, которые привыкли жить в холодной воде, гибли в эти годы сотнями и сотнями тысяч. Радужная пленка чешуи и гнили покрыла океан. Потом холодное течение вернулось, и все стало по-старому. Ветер разводит на поверхности океана волны. Чем слабее ветер, тем меньше они. Есть волны ласковые, а есть жестокие. Удары волн могут сдвинуть с места и разрушить скалу весом в несколько сотен тонн. При урагане волны достигают в длину 200 метров и в высоту 15-20 метров. Пассажирам на палубе волны кажутся еще больше. Это происходит потому, что палуба часто наклоняется, и волны нависают над ней. Но самые большие волны не ветровые, а те, которые рождаются при подводных землетрясениях. Их называют цунами. При подходе к берегу цунами бывает высотой в 20 и даже в 30 метров. Самым крупным за последние 200 лет было цунами у берегов Японии в 1952 году. Тогда волна снесла с лица земли поселки, заводы. Десятки кораблей были выброшены на берег. Сейчас о приближении цунами сообщают по радио. Ученые рассчитывают, к какому берегу когда придет волна. Люди уходят от цунами вглубь страны. Моряки говорят, корабль на срезе двух стихий, двух сил и трудностей на грани. Эти силы и трудности – ветер и волны.
Конец. А теперь отправляйтесь по кроваткам, ложитесь спать, и пусть вам приснятся хорошие добрые сны. Пока. Ну вот, ребятки, послушали? Да, послушали, но я уже кое-что знал. Молодец, щенок. А я многое новое узнал. Молодец, слоненочек. Ну, а теперь, мои хорошие, надо идти в кроватку. Я знаю. Укрываться одеяльчиком, закрывать глазки и засыпать. Пусть вам приснятся самые хорошие, самые добрые и удивительные сны. Может быть, в этом сне вы будете на море, там плавать, да, или где-то на реке ловить рыбу, или где-то собирать камушки, или плавать на пароходе, да. Спокойной ночи. Пока, пока. Извините, что побеспокою вас. Пожалуйста, пожалуйста.